Сильно поврежден. Похоже, сцепление задели. Трансформироваться сможешь? Похоже, что нет. Это все, что мы слышали, Прайм. Они собираются упаковать энергию в кубы и отправить на Кибертрон. Еще? Еще? Прайм, ты меня слышишь? Автоботы, трансформируемся и поехали! Броневик, храповик, сыщик, разрядник! Ancestors, the Autobots, launched this ark containing their finest heroes. По уровню феромонов мальчишка желает спариться с самочкой. Голосовые процессоры были повреждены в бою. Я не успел их исправить. Какое клевое ощущение! Попробуй. Да, забавная штука. Я чувствую, что десептиконы готовятся к мобилизации. Самоубийство. В кубе необузданная энергия. Но ты же был там, храповик. Участвовал в боях. Какими были десептиконы на самом деле? Поверь мне, парень, лучше тебе этого не знать. Автоботы, трансформироваться и вперед! Я занят. Это приказ. Типичный выпускник Академии. Вместо того, чтобы решать проблемы, он их создает. Если бы ты потрудился сделать анализ наноботов, управляющих тварью, которую вы бьете, ты бы узнал, что их программа воспринимает любой незнакомый материал как оружие. Только поторопись, храповик. Поторопись. В моем возрасте я быстрее не могу. Автоботы в атаку! Бамблби, вытащи их отсюда! Выполни свое предназначение! Шел! Электричество! Пересаживай форсажные камеры! У тебя есть координаты клиффджампера? Я настроен на его сигнал, Оптимус, но мы с ним в разных часовых поясах. Ричард? Just as well. There's trouble in Mission City. Lockdown is on the loose, and the two of you have a certain violent history. Lockdown's definitely my own worst enemy. So I have to assume that this late-night joyride isn't coincidental. Great. More collateral damage for Nest to explain. I can't watch. I can. Repair mech, let's add some elective procedures. And be sure to check under the hood.
Его функции ослаблены. Он заперся здесь, чтобы охранять колонны. Где пациент? У него множественные внутренние повреждения. Довольно серьезные. Каков план игры? Хотя Юникрон вселился в смертную форму, он по-прежнему бог, а значит, его не одолеть обычными методами. Нет! Пожалуйста, не стреляйте! Не надо! Нет! Не стреляйте! Вы не видите, что я ранен? Военный медик Рэтчет. Я ваш друг! Оптимус отправил этот сигнал бедствия. Вызываю всех автоботов. Мы подверглись нападению. Прервать все контакты с людьми. Мы все скрываемся. За всеми автоботами охотятся. А, ты, Рэтчет. Что принесло тебя в нашу часть вселенной? Мы думали, что Оптимуса больше нет. Они прорвали линию фронта! Автоботы, назад! Все в креп! Все к спасательным капсулам! Другие автоботы рассеяны по всей галактике. Нужно найти их. Держу курс на территорию десептиконов. Сохраняй радиомолчание. Мы рассчитываем на тебя. Конец связи. А? Что вы тут забыли? Пропала голова. Неприятная ситуация. Осмотрись, вдруг найдется. Проехали. Рэтчет. О, я здесь. Я уже боялся, что навсегда застряну в космосе. В космосе? То есть твоя голова парила на просторах космоса? Я не понимаю, что со мной не так. У меня исчезают части. О, руки! Верно. И как видите, его было нелегко доставить. Но в конце концов, ценный груз здесь. Да это ржавая коробка. Главное не само хранилище, а древние тайны и предметы внутри. Мои сервоприводы трещат в предвкушении. Что там внутри? Не знаю, но решил, вам будет интересно посмотреть. Именно. Отличная идея, Медикс. Думаю, я его открою. Профессор? Либо он потрясен открытием Медикса, либо он в состоянии стазиса. Того Кибертрона уже давно нет. Из-за тебя. Не сомневаюсь. Чего вы хотите? Нам нужна помощь. Мне нужно починить кое-что большое, огромное. Я этим больше не занимаюсь. Да, что ж, но я больше этим не занимаюсь. Если нужно кого-то подлечить или подремонтировать, можете остаться. Если нет, уходите. Нас разорвут! Есть 15%! Открой огонь! Мы живы. Это уже что-то. Оптимус. Со мной все в порядке, Рэтчет. Позаботься сперва о других. Тоже выжили. То, что мы сделаем в первые драгоценные моменты, может определить судьбу Кибертрона. Ау! Но Мегатрон и Десептиконы пригрозили уничтожить все на своем пути. И чтобы защитить Вселенную, Оптимус уничтожил свой единственный путь домой — космический мост.